Ребята, всем привет! Я сегодня узнал, что можно спидранить в старой версии на версии 0.32. На этой версии можно было спидранить с помощью бага, который маньяк, типа я не в камере, но я типа в камере. Я там что-то делаю. А так-то мы можем ходить, смотрите. Я знаю, какой пароль сейчас. Как вы знаете, у меня всегда такой пароль, и он багуется в этой версии. Если что, это доказательство, я через Google скачал. А он находится у нас в другом стороне там. Короче, я сейчас буду шуметь компрессором, и сейчас я буду спидранить эту игру, когда я включу компрессор. Скрываю все. Я скидываю, получается, открываю, забираю ложку. И вон ту тумбочку я тоже спидранил все это. И, короче, я просто это проверил. Мы ломим. И когда я шумлю, просто при газе. То есть я типа спидранил что-то нам делаю. Смотрите. Смотрите. Беру. Какую? Ну, короче, поняли. Ну, это работает не... Это не прям так-то работает, но маньяк что-то тупит и... Короче, маньяк что-то тупит, и он сам не помнит, как он сам открыл свою же дверь. Но это спидран не мира. Не мира. Так, математика. Чего? Так. Мы, кстати, клетку еще не открыли, я уже на свободе. Но если мы сейчас не откроем клетку, то не будет считаться спидран игры. Сейчас я пойду за масленкой. И где она, кстати? Она же внизу. А где ведро? Она же в той комнате. В этой. Тут ведро всегда стояло, а сейчас коробка была. Сейчас. Вот в этой версии сегодня коробка была. Ну, в 4 главе, конечно же. Короче, ребята, все, что думали, что... Кстати, можно в этой версии передавать. Если мы сейчас за масленку пойдем. Я, короче, при масленке... Вот сейчас пока буду смазывать там все. Я сейчас включаю компрессор, как обычно. И делаю тот же баг. Но только при одном условии. Кстати, я не открою клетку, тогда у меня словит. Ему надо доказать, что я про. А сам за себя заманил. Роман. Что за шум? Я сейчас могу облазить его комнату. Ну, сейчас я делаю точно такой же баг. Этот баг, кстати, будет работать даже с сейфом. Прикиньте, если он сейчас это будет делать, я не пойму. Долбаный компрессор. Масло! Ха! Лох! Масло взял! Что скажешь?
А, да? Погоди-ка, что не случилось? Я сейчас реально на работе нахожусь, почему так много шума, я на работе. И, кстати, у меня еще анализы есть. Вроде все на месте. Ну, вроде все на месте. Пошел в жопу. А что шел? Итак, там давно все заработало, и надо пару брать. Это будет работать с паролем. Ну-ка, надо его быстрее вводить, а то он закроет. Так, тематика. Была решена. Так. Минус 200. А ключ надо же для него. А, он как раз во льду находится. Сейчас. Ну, сейчас мы не повторяем. А то он сейчас... А что там искать? В смысле? А что ты там искать решил? Там ничего нету. Здесь кто-то был? Никого здесь не было. Что ты мелешь? Ну, вроде все на месте. Да, конечно, все на месте. Мы сейчас свой баг проверять будем. На спидран. Открой. Так, ключ находится там. На последнюю третью ночь я приготовил уже свой спидран. И это будет побыстрее. Ну, пока мы идем хорошо. Это пока мы идем хорошо. Сейчас буду я открывать. Сейчас с этим багом попользуюсь. Не приготовился. Что приготовить надо? Он запищит, он сейчас, я знаю. Ключ. Это не надо. Я не вспомнил пароль. Так, сейчас последняя смерть. Надо сначала узнать пароль. Да, погоди-ка. Сейчас он будет говорить давай. Ну не надо. Здесь кто-то был? Но если что, телефон тот разрядился. Хотя... Кстати, я уже, это 7 минут проверяю. Пароль узнаем. Сейчас. 28-14. 28-14. 28-14. Что за черт? Ага, 28-14. Заберите его, когда он зайдет в комнату. Не, наоборот. Сейчас сделаем. Мы сейчас будем бежать и активировать, пока у нас газом будет активировать. Мне плевать. Давай. Пошел в жопу. Долбаный компрессор. Давай. Так. 28. Дурак. Что? Думай быстрее. О чем тут думать-то? Чё? Он ничего не отреагировал, когда я перед ним дверь открыл. Мы сбежали от маньяка на 8. Я, кстати, это минут 9 делал. Господи, это было медленно. Я не пойму. Я бы, конечно, лучше бы спидранил, но это лучший рекорд. А сейчас мы еще раз будем спидранить. Реклама задолбала. Сьюзбанк. Молоденького человека. Много гостей.
мы не активируем. Пока. Мы сейчас как по плану делаем. Так, еще на месте. Так, все тут. Ага, смотрите, что. Так, это не работает. Погнали. Врубать. Он это никогда не проверяет. Надеюсь, он ничего не заметит. Да он не должен был ничего не заметить. А мы сейчас его заскамим, мамонта. Мы сейчас еще маску заберем, которая сверху. Это, кстати, маска противогаз, которая находится у него в камере. Ну, у него в комнате. Мы сейчас, когда он будет уходить, мы сейчас сделаем кое-что. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Взглянуть. Маска. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Вроде всё на месте. Это, кстати, суть спидрана такой, да. В жопу. Я перед ним все открываю, ему плевать. Могу расплюнуть вообще на то, что я делаю. Это никакой не смерти, нет, это не, это работает. Ну, это на этой версии можно реально было спидранить. Сейчас сравните с этим спидраном, вы сейчас сравните. Я сейчас побегу и побегу сейчас на то место. Боишься? Что за шум? Здесь вентиляция, это тоже так сработает. Ой, кровати. Ну, надо также все сделать по-четкому и по-быстрому. Я, кстати, еще взять надо ключик попробовать. Но если он это заметит, то это будет вообще прикол какой-то. Иди, давай за своим компрессором. Так, ключ там. Перед тобой щетка. Подожди. Я, по-моему, я положил, в смысле? Подожди, стой. Я, по-моему, это дверь, это взял. Нет, не открыл, он закрыл наоборот. Погнали шуметь, чё ты, дурак? А, сейчас. Мы, кстати, еще пароль сейчас узнаем. Боюсь. А что за черт? Что? Вообще выключу. Что там лазил? Все равно что-то спалит. Откройся! Откройся, Сезам. Я, короче, успел открыться, и я еле чуть не сдох. Ага. И выключил. Я вообще умный. Всего лишь одна смерть. Я включил. Я включил. Все. А в смысле? Я ж проверял, как он зазвенел, и он услышал.
Короче, спидран не работает. Так это не работает заново. Ну, точно время нужно спидранить. Ну, такое, если шумы там после первой смерти, то он может словить, наверное. Но после шума в микроволновке он уже сразу, ага. По-моему-то так не работает. Да что ты говоришь? Я так сам, как электрощиток. Берем предохранитель. И после того, когда я активирую... Так, это закрыто. Сейчас. Ну нет, не работает. Ладно, мы все закрываем. Сейчас мы будем так жить. Уже открыть. Господи, он щеколду не проверяет вообще. Ничего не заметит. Если он добавил новую фразу, откуда-то эта щеколда не могла открыться сама. Если я не могу так, то будет вообще капец. Если он в это новое обновление добавил. Новый компрессор, да. Пока он занят, мне есть время заглянуть в его комнату. Закрой. Жопу. Остановись-то. Дай предохранитель засунуть. Я успел. Это всего лишь за одну смерть. Это всего лишь за одну смерть я успел. И все, ребята. Это за одну смерть я успел. Это все. Никаких математик не надо было решать. Сейчас проверим. Ну, если что, я много времени сейчас сэкономил. Забыл. Математика. 24 вольта. Открываем клеточку. Раз же мы ее не закрываем. Итак. Все, я забыл. Ведро. Наполнить забыл. Вот сейчас мы будем проверять. А смогу ли я успеть? А? Скажу, что я успею, то и... Это будет капец. Все закрыто. Смотрите. Что за шум? А, щеколда не проверяет. Я хотела закрыть. Это, кстати, мое видео 19 минут проверяем и только слился на одном. Ну, вроде должно быть спидраном, но считаться это будет. Половина да, половина нет. Кто за меня болеет, давай. Погоди-ка. Я не открываю дверь. А я успею. Все. Я, короче, активировал, и он должен как бы сработать, потому что...
Я не буду водителем автобуса. Я даже не включаю. А, все! Все! Так что, ну все. Так, давайте я клетку сначала для этого открою, потому что она была последняя. Итак, смотрите. Сейчас я беру лед, потому что это есть. И сейчас я туда выкладываю, и сейчас я все это буду делать. Без капканов. Так, делаем вот так вот. Все. И эта дверь закрыта, да. А, она должна быть открыта. Готово? А, нет, надо ждать. Ага. Ну, вроде за спидранем как бы и нет. Что? Погоди-ка. И что ты там должен был заметить? Здесь кто-то был? Ты ничего там не заметишь. Что ты там? Вроде все на месте. Вроде все на месте. Сейчас будем смотреть пароль и будем баком. Кстати, звука. Ау, чуть не. Так. 5603. 5603. А чтобы чисто запомнить пароль. 5603. 5603. Нужно запереть его, когда он зайдет в комнату. Это 5603. Ну, это так, по-моему. 5603. Да, все. Я не запираю маньяка. Сейчас мы идем, все. Долбаный компрессор. Давай. Так. 5603. Нога! Трудоролось. А? Иди в жопу, отвали. Погоди. Пройти. Семь 39. А я чуть... Это... рекорд по прохождению метель. Напишите, какой был рекорд по побеждению метели рекорд. А я вам напишу в комментариях или в телеграм-канале, которым у меня когда вы почините телефон, я тогда вам отвечу. Если там уже много текста, то скажите мне это в комментариях, потому что, ну, на этом канале я снимаю ролики тоже про метель и буду дальше снимать. Так что не пропускайте свой шанс и узнавайте баги на каждых версиях. Ну, а мы с этим прощаемся. Всем пока. И ставьте лайки, и подписывайтесь, и ставьте колокольчик, чтобы все включить уведомления о новых роликах. А мы с вами прощаемся. Ставьте лайки, всем ставьте... Ну, я уже попросила. Всем пока. Блин.